сказать, я тут родился. Для меня это родина в первую очередь. Так удивила вот красота. И прирос к ней. У нас из окна тайга видна. Причем вот сколько глаз видит, столько и видно тайгу. Край, конечно, хороший. Он завораживает, притягивает навсегда. А совсем недавно этот край был безлюден. В его недрах таились невидимые миру сокровища, а в его водах была скрыта сила, способная дать все. Первый алмаз был найден на реке Вилюй 7 августа 1949 года. Спустя 5 лет в Вилюйском междуречии было открыто первое коренное месторождение алмаза. А так как алмазы были стратегическим сырьем, региону нужно было создать базу, и нужна была, конечно, энергетика. Без электричества ничего здесь бы не было. Это первое, что здесь строилось в этом краю, это электростанция. То важное событие, которое произошло в 1967 году, однозначно, можно сказать, отразилось на развитии отечественной всей алмазодобывающей промышленности, и что Россия, мы говорим с гордостью, лидер по добыче алмазов в мире. Этих два фактора надо всегда ставить на один уровень. ГЭС и алмазодобыча. То, что мы мировые лидеры. Каскад Вилюйских ГЭС. 50 лет на благо людям. Каскад Вилюйских ГЭС имени Евгения Никаноровича Батынчука снабжает электроэнергией населенные пункты западных районов Республики Саха, Якутия. В состав входят ГЭС-1, ГЭС-2, мощность 680 мегаватт. Среднегодовая выработка 2,71 миллиардов киловатт-часов. По 5 линиям электропередачи, идущим от каскада Вилюйских ГЭС, электроэнергия передается в Мирный, Айхал и Удачный. Основной потребитель электроэнергии – предприятие алмазодобывающей промышленности. Строительство каскада Вилюйских ГЭС имело колоссальное значение для региона и страны в целом. Опыта строительства вот именно в условиях вечной мерзлоты, вот его ведь не существовало. Вилюйская ГЭС – это первая в мире каменно-насыпная плотина, наносная плотина, именно в условиях вечной мерзлоты. Строительство гидроэлектростанции на Вилюе имело и мировое значение. Первое в своем роде. Что она дала миру? Она стала примером и ориентиром для других. То, что казалось почти невыполнимым, было сделано. И как? Мне очень часто приходится смотреть документы времен строительства. Я хочу сказать, что то, что сделали здесь люди, построили эту уникальную ГЭС, громаднейшее сооружение, в жесточайших условиях изолированности. Низкий им поклон. Расположение станции, оно зажато, вот видите, да, между двумя ущельями. Вырубалась скала. Поэтому проектировалась станция именно из расчета вот этих минимальных размеров. Поэтому оборудование компактно расположено. Специально для этой станции, для Вилюйской, были турбины разработаны на такой напор. Ну, то есть многое здесь было сделано впервые. Ну и самое главное здесь, что приехали люди, которые горели этим делом, первые руководители, потом они стали героями стратегического труда. А они действительно были люди мужественными, сильными, отважными. Вот они как раз попали вот в то место, где было много пространства для героизма, для подвига. А для подвига действительно места было много. В поисках кандидата на должность начальника Вилюйской стройки выбор пал на меня.
Мне было 44 года. Не согласиться с предложенной работой я не мог, а согласившись, пожалел сам себя. Надо было ехать в глухомань нехоженой якутской тайги, где среднегодовая температура была ниже нуля почти на 10 градусов, где в году было всего 59 безморозных дней, а зимой минимальные температуры составляли 62 градуса ниже нуля по Цельсию. Понимаете, как люди трудно тут жили. В палатках мороз. Как рассказывают о сторожах, говорит, утром просыпаешься, а волосы примерзли там к стенке. Этот подвиг не описать. Люди, старой закалки были, ничего не боялись. Ни морозов, ни работы никакой. Кругом тайга. На медведя заглядывали. Мороз 50-60 градусов. И незаметно человек отморозил нос или щеки обморозил. Так специально друг за другом смотрели. На это был строгий приказ начальника стройки. Начальником строительства был Евгений Никанорович Батынчук. С 2005 года каскад Вилюйских ГЭС носит его имя. Каждый раз восхищаюсь смелостью той инженерной мысли, когда 50 лет назад проект такой сделать, и чтобы работала, и работала еще надежно в течение 50 лет. Те наши предшественники совсем просто справились, сейчас стараемся и мы. 50 лет работает надежно, бесперебойно. Многие первые строители уехали, остались те, кто посвятили себя этому делу. Каково это – обеспечивать энергетику в таежном суровом крае? На сегодняшний день персонал полностью обеспечивает надежную, бесперебойную работу станции, техническое обслуживание, ремонты. Станция работает как часы, и замечаний по надежности станции у нас нет. Это главный щит управления. Отсюда происходит управление всем режимом работы станции. Бывают нештатные ситуации. Ликвидируем аварийный режим, обеспечивая тем самым безаварийную работу. В обязанности нашего цеха входит поддержание оборудования в работоспособном состоянии. У нас полностью мы обслуживаем гидротурбинное оборудование, все агрегаты, плюс гидромеханическое оборудование, подъемные сооружения и плюс все вспомогательное оборудование. Но работа, конечно, очень ответственная. От ремонта зависит многое. Всем работникам группы наблюдения приходится и зимой, независимо от того, мороз там хоть 40, хоть 50 градусов, замеры должны быть выполнены в обязательном порядке. И не будет плотин, и ничего не нужно будет. Не нужно будет ни электрооборудование, ни агрегаты, ничего. Цеха-то все связаны между собой. Если где-то в одном цехе сбой, тянет, соответственно, сбой в другом цехе, задержку. Поэтому приходится сетевой график, так называемый, соблюдать строго, потому что если отклонение уже кто-то у тебя за спиной дышит там, ребята, вы запаздываете. Приходится как-то напрягаться тому цеху или другому. Это гидростанция, гидротехнические сооружения, да, и мы понимаем, что за нашей спиной там, да, то есть что случится, если что-то произойдет с этими сооружениями. Это какой ущерб, это люди, это предприятие, это, не оценить последствия. Что значит зимой, когда минус 40, и вдруг остаться без электроэнергии? Это равносильно катастрофе. Неожиданности должны быть исключены полностью, или, по крайней мере, мы к ним должны быть готовы. То есть мы сдерживаем природу на пиках, не допускаем затопления территорий, лежащих ниже нас по течению. В периоды маловодья мы обеспечиваем необходимый сток. Сейчас мы также обеспечиваем выработку по воде ниже лежащей Светлинской ГЭС. Это называется работа в каскаде. Все это управляемо. Каждый раз, конечно, когда у нас расход 1000, 2000, 3000 кубов в секунду с высоты 70 метров, это, конечно, зрелище такое впечатляющее. То есть тогда понимаешь силу воды, понимаешь, что это за стихия, и что природа, конечно, в этот момент она под контролем.
Это надо дружить с природой. Вилюй работает именно, на благо людей. На благо людей Вилюй был пущен по новому руслу. По новому руслу пошла история страны и человека. Каждый человек задумывается над смыслом жизни. В определенном смысле, может, тавтология – это смысл моей жизни. На пенсии что делать будете? Грустить не будете по работе? Буду однозначно. Она уже сейчас снится. Будет сниться работа. Есть люди, которые родились и говорят, такое ощущение, что я, говорит, родился для того, чтобы быть в этой профессии, на этом месте и тут себя ощущать. Это тот самый костяк, ты за него готов и поручиться, и знаешь, что и он тебя не подведет и всегда тебе поможет. Они по-хорошему удивляют. Вот эти специалисты, которые делают, может быть, рутинную работу, но когда случается такая неординарная ситуация, они просто превосходят сами себя. У нас здесь очень многие работают по очень много лет. Родители здесь работали, и дети работают, а у кое-кого и внуки уже начинают идти на работу. Тут много таких. Нам приезжаешь в Якутскэнерго иногда, нам многие завидуют. Говорят, как у вас на Каскаде хорошо, какой у вас дружный коллектив. Потому что мы все живем одной семьей практически. Как и в любой семье, трудности преодолевают вместе, праздникам радуются вместе. И будущее создают тоже вместе. Станция будет жить, поскольку электроэнергия нужна, дешевая электроэнергия. Возобновляемые источники, гидроэлектростанции. Производство будет, тем более этот нефтегаз, сейчас идет развитие. Месторождение здесь у нас открывают в Якутии. Уже объединимся с энергосистемой, появится больше возможностей. И, конечно, хочется верить, что та молодежь, которая остается, у которой мы передали свои знания, свой опыт, она будет ее эксплуатировать так же надежно. И также станция будет работать безотказно. «50 лет каскаду Вилюйских ГЭС. 50 лет на благо людям».